Всем здрасте, недавно вышел новый персонаж, ее зовут Юмия, и я бы хотел разобрать ее образ. Очень заинтересовала эта тема, к тому же я немного увлекаюсь культурой Японии. Собрал немало информации, хотел бы поделиться ею с русским комьюнити, так как мне импонирует данный герой, и вот что мне удалось найти. Юмия интересна в плане дизайна, личности, разрабы уделили этому большое внимание и дали ей огромное количество деталей, с помощью которых можно составить полную картину о ее характере. Начать бы я хотел с ее дизайна. Пойдем по порядку и разберем бинты на теле. На японском они называются газовата сараши или на русском белая хлопковая марля. Наматывается она, как я понял, совершенно просто. По кругу, до груди, закрывая с собой тело человека от ребер до таза. После этого намотанная на тело ткань меняет название и называется сараши, что в переводе отбеленная, и представляет собой самостоятельный элемент одежды. Но предназначение сараши, грубо говоря, нужда такой намотки на теле самурая в лихие времена Сэнгоку, эпоха воюющих провинций, было обусловлено тем, что воин уже как бы был готов к тому, что при получении какой-либо травмы на корпусе он перемотан, и какая-никакая первая медицинская помощь самурая оказана заранее. Ткань сараши будет впитывать кровь и, как ни странно, какое-то время удержит внутренние органы в теле. Не при глобальных порезах, или если бедолагу не разрезали напополам, конечно. Следующим у нас кимоно, или вернее ситаги. Она очень похожа на обычное кимоно в гражданском виде, только короче. Ее использовали самураи. Хоть Юмия и носит ситаги, но она использует аксессуары, предназначенные для кимоно. Главный – ханхаба оби. Оби с японского означает пояс. Вот так он выглядит, и именно его мы можем увидеть на Юмии. Ханхаба имеет половинную длину относительно других типов оби, и они применяются для повседневного ношения дома. Обычно на нем делают вышивку, но существуют также простые оби черного цвета, которые изготавливаются из шелка превосходного качества. Как раз такой пояс и носит Юмия. Бант на спине Юмии называется неодасуки. Изначально этот предмет для крепления рукавов при работе, но в древние времена он использовался для синтоистских ритуалов, посвященных богам. Неодасуки, который великолепно привязывался сзади, показывает, что это особо сильное существо с способностями, которые не присущи обычным людям. Этот образ появился в театре кабуки, один из видов традиционного театра Японии. В театре каждый играет роль. И есть несколько категорий роли с различными субкатегориями. Роль, которая нас интересует, это арагата, стиль дикого воина. Сильный, зачастую агрессивный мужской персонаж, который может быть добрым или злым. Они носят стилизированный макияж, простые мешковатые костюмы и часто высокую обувь. Также особо толстый дасуки часто появлялся в этой роли. То есть на Юмии неодасуки отражает ее силу и так далее. В компанию к традиционному наряду бывают гетто. Гетто попала в Японию из Китая и была распространена среди монахов и простонародья, потому что на высокой подошве было очень удобно культивировать рис, снимать плоды с деревьев, передвигаться в дождливую погоду. Гетто защищали от размокшей от дождя земли, и только с течением времени гетто стали носить и аристократы. Разумеется, эти гетто было не чета простонародным и украшались самым различным образом. В частности, женские гетто покрывались позолоченной парчой, украшались различными рисунками и колокольчиками. Мужская обувь была более сдержанной в этом плане, и тут основное внимание уделялось выбору породы дерева, наносимой на поверхность резьбе и лакировке. Защита, которая одета на правую ногу Юмии, называется сунеате или поножи. Сунеате состояли из вертикальных пластин, соединенных шарнирами и или кольчугой на тканевой основе. У поножи имелась специальная кожная защита, крепившаяся в местах соприкосновения ноги со стременем. Сладкая жемчужина или алый шарик – это коробка для конфет Юмии. Шарик изящно украшен ремешками и крошечными аксессуарами, прямо как заколки для волос, которые она так любит носить. Юмия использует коробку для хранения в ней конфет, которые она собирает на каждом празднике. Всякий раз, как происходит что-то веселое, она съедает конфету, и если рядом оказываются друзья или дети, она делится с ними сладостями. Чем быстрее пустеет коробка Юмии, тем счастливее она. Когда мы видим ее в первый раз, в глаза бросается татуировка в виде карпа кои, а также заколка, принты на одежде и коробочки. Кои – искусственно выведенная порода карпа в Японии, который, в отличие от обычного карпа, имеет яркую и необычную расцветку. Карпы плывут против течения, поэтому эта рыбка олицетворяет упорство, силу воли, преодоление трудностей и достижение целей. Есть традиции разведения кои в водоемах японских садов. Все из-за того, что сохранилась старая легенда художника Кинка, который нарисовал рыбу, но не съел ее. За это король дракона-рыба свозил его в гости в свой замок на дне океана. И хотя ни пушкинскую золотую рыбку, ни сказку братьев Гримм не связывают с этой легендой, но согласитесь, в чем-то они пересекаются. В то же время карпы кои – символ любви, из-за того, что слово «любовь» и «кои» по-японски одинаковы. Ситаги Юмии красного цвета. Чаще красный комплект выбирают юные особы. В театре кабуки красные полосы на лице персонажа означают справедливость. Также с древних времен в Японии считалось, что красный цвет отпугивает силы зла, символизирует мир и процветание в семье. А мы знаем, как сильно Юмия любит своего отца.
На первый взгляд, Юмия, или как ее еще называют, королева праздника лета, веселая, жизнерадостная девочка, которая всегда готова помочь нуждающимся. На самом деле так и есть. Эта девочка просто любит фейерверки и поболтать с людьми. Все свое свободное время она тратит на выслушивание проблем других людей с целью помочь им, на игру с местными детьми для того, чтобы разгрузить их родителей, и помогает любому, кто просит ее о помощи. В других вселенных от таких людей чаще всего вытирают ноги, взвалив на них все свои проблемы. Хорошо, что в мире Геншина все хорошо к ней относятся и уважают ее. Юмия не приверженец дисциплины. Она работает свободно и любит делать незапланированные перерывы. Иногда ей приходится засиживаться допоздна, если она не успевает закончить работу в срок или из-за того, что днем слишком отвлеклась на разговоры. Из-за такого отношения к работе ее часто можно найти спящей в самых странных местах, на крыше дома, на ветвях деревьев и так далее. Юмия живет так, как ей по душе, и это дает ей ощущение свободы. Также она занимается рукоделием и продает свои работы в магазине фейерверков. Юмия делает не только игрушки, но и вещи, которые будут полезны в быту. Например, кузнечиковая катушка. Если летом повесить ее и поджечь, она будет отгонять комаров. На этом я думаю закончить, так как я не вижу смысла разбирать ее однообразные истории за уровень дружбы, а самые интересные для себя моменты о этом персонаже я уже и рассказал. Ну и подытожим. Юмия живет для того, чтобы получать удовольствие от жизни, дарить радость людям и помогать им уйти хотя бы на время от повседневной рутины. Фейерверки, которые она делает, взрываются в небе и окрашивают его разными цветами. Хоть это и происходит всего на пару мгновений, эти мгновения сполна окупают усилия, которые Юмия вложила в них. Все вышесказанное объясняет причастность Юмии к элементу огня. Юмия энергичная, и эта энергия она освещает людей вокруг себя, как яркое пламя. Также эту энергию она тратит на свое любимое дело, которое разжигает ее еще сильнее. Мы знаем немного о детстве Юмии. Она росла со своим полуглухим отцом, много говорила с ним, по этой причине у нее появился акцент, который хорошо заметен в японской озвучке. Отец рассказал ей о пользе глаза Бога. До того момента Юмия пользовалась им как зажигалкой. Про сигнатурное оружие. Хоть про него и есть большой рассказ, не то чтобы он пересекался с Юмией. Больше он пересекается с другим сюжетным квестом, о котором я рассказывал в своем видео. Смотрите в подсказках. Мы знаем, что его подарила Баал в благодарность за замечательный фейерверк, который был сделан по ее заказу. Такое небольшое послесловие. Я думаю, что стоит осветить впечатление о герое. На самом деле забавно, что герой с концепцией фейерверков может бить только одну цель. Мне больно признавать, Михуё сделали такого прекрасного персонажа не только с точки зрения дизайна, но и Кана Уэда, который говорит на консай диалекте, хорошо дополнила образ Юмии. А в итоге она играется хуже, чем бесплатно 4-звездочный персонаж. Я не хочу использовать ее только для охоты. Надеюсь, что повторится история с бафами деда. Он тоже персонаж с великолепной внешностью и индивидуальностью, но когда его выпустили, Джун Ли, не был востребован из-за своей слабости, как и Юмия сейчас. Михуё просто портит себе баннеры и таких прекрасных героев, потому что, очевидно, люди будут ролить ее только ради эстетики. И глядя на то, что сейчас происходит с Медузой, мне страшно за будущее Юмии. Извините за такой конец, но для меня история Юмии — это грустная история.